пацаны, у меня сегодня день рождения. Видал? Раз и все. Я тут в баню запулился. Думаю, это сейчас ночь, я родился ночью. Ну, там, впоследствии там с пацанами, конечно, замучу все это дело. А сейчас ночь, и я вроде как бы родился. И поэтому думаю, дай-ка пойду в баню, отмечу это все дело. Ну, вот как бы пришел. Купил себе винчика. Майор де Кастилья. Майор де Кастилла. Это испанское вино. Что оно тут? Короче, изготовлено оно в провинции Рибера де Дуэра. Да, имеет две медали. Одна из них Берлинского фестиваля вин. Что же еще можно сказать по нему? Короче, Рибера де Дуэра — это такая провинция в Испании. Она очень холодная, там холодное лето и довольно-таки холодная зима, что вызывает определенную трудность выращивания винограда, поэтому, естественно, по определению это вино не может быть дешевым, потому что как бы изготавливается вино с определенными трудностями. Да, короче, майор де Кастилья — это, наверное, был какой-то конкистадор. Вы знаете, кто такие конкистадоры? Конкистадоры — это те люди, которые Латинскую Америку там кнутами и бичами, короче, крестили. Папа велел всех там покрестить, пришли туда конкистадоры, начали жрать майор де Кастилья и всех крестить таких. Нет, говорят, добрее индейцев. Они, говорит, уже в душе христиане, поэтому всех их надо покрестить. Так папа велел. Ну вот, как-то так. Но сейчас я думаю, продегустирую этого майора де Кастилья. Майор де Кастилья. Блять. Чар. Опа. Ну-ка, что там у нас? Блин, прикольно пахнет, слушайте. Не могу понять, чем. Сейчас попробую. На, цвет такой прикольный. Какими-то фруктами пахнет, по-моему. Такими забродившими фруктами. Сейчас попробую. Вкус такой терпкий, вязкий. Короче, майора де Кастилья можно брать и пить. Кстати, у нее она это самая 14 градусов. По башке шандарашит как следует, наверное, этот майор Кастилья. Как-то так. Закушу-ка я его. Какие-то конфет купил. Il Boiero. Даже не знаю, тоже какие-то итальянские, наверное. Хрен его знает. Написано внутри цельный орех. Белки прислали. Девочки прислали. Итак, ваше здоровье, пацаны. Класс. Живите долго, доживайте до своих дней рождения. На день рождения ходите в баню. Всем мир, пацаны.